Вожа, вожа, вожа. Слышишь? Ну, ты посмотри. Ну, видно же, солидный. Во всех отношениях положительный человек. Шапка у вас хорошая. Покушал? Здорово. Покушал? Да. Молодец. Покушал и в шапке. Молодец, уважаю. Как ты уже? Я... Давай без матов обойдемся. Как ты, брат, сказал. А, извини, мне послышалось. Извини, извини. Я а хорошо. тогда тебя... Я... да этот дурацкий наушник, вот это вот американский, понимаешь? Что-то как настроение. Не, нет, война у нас, понимаешь. Вот эти вот укроповские дроны на нас летят, ракеты. И не нравится. Не нравится, понимаешь. Не, не нравится. У Чечне тоже есть. Ты из Чечни. Да. Понял. А лет тебе сколько, братец? Лет 19. 19. Ну, в армии же уже был, наверное. Нет, я на работе. А в армии почему не был? Нет. Ты не любишь Россию? Я люблю Россию, но армию не сказали. Армию тебе сказали не возьмут? Нет. Не в вообще армия Вообще не сказал, пошли. Ничего, я сразу работа пошел. Ну да, пропустил армию. Прогулял. Ну, прогулял. Нехорошо, нехорошо. Надо исправить положение вещей. А ты в какой армии хотел бы служить? В любимой российской или в чеченской? Чеченская. А нет, такой армии. А что делать тогда? Ну нет, нет, понимаешь, нет. Москва не разрешает иметь чеченскую армию. Вот, вот в чем собака порыта. А ты служил армию? Да, в советской. В прошлом году. Да. Ну да, это я вообще. Советский Союз развалился, слышал? Например, какого года? Ты слышал, что Советский Союз развалился? Да. Так это я. А, да, да. Ты еще живой, да? Ну, конечно. А что бы мне не быть живым? Мне еще и награду в Америке дали за это. Какую награду покажи? Сейчас покажу. Подожди. Долго ждать. Я ее спрятал, чтобы бандеровцы не украли. Они ж тут приходят периодически, понимаешь? И пытаются все мои награды украсть. За развал Советского Союза, видишь? Это какой? Ромб за развал Советского Союза. Mm -hmm. Почетный ромб. Брат, тогда удачи тебе. Да, спасибо, спасибо. Давай. Yeah. Слава Украине. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы да, патологоанатом о, у меня мать тоже работает пологонат. Знаешь, это прекрасная профессия, мертвых лечить. Ну, если честно, не очень мне не понравилось. А вы пробовали лечить мертвых? Ну, да. Вы тоже? Ой. К сожалению, нет. А как же же вы пробовали лечить мертвых, не будучи врачом? Это же уголовное ну... преступление. Ой, нет, тогда не было такого. Врете во мне все. Это понарошку было. Да, кукол. Честно. Кукол лечили, да? Куколдов. Да, да. Да, дед У вас много куколдов? Кого? Ну, тех, которых вы лечили, куколдов. Куколдов? Куколдов? Может, а кукол. Да, вылечили да, куколдов. Ну как они выздоровели? Фикарно. Живые, все здоровые. А мертвые, точнее, только довольные, не Довольные, да? Они уже живые, здоровые, мы да, их улики. Живые, здоровые, довольные, да? Да. Ну, это да. Для Куколдова это главное. Это однозначно. Кстати, это, это, между прочим, Шистко. 100 гривень. Так это великолепно. Это супер. Ради да. этого мы стали... укол на профессии. Можете да, получить мы... даже лицензию <свят> на лечение. <свят> В Министерстве <свят> обороны раздают. <свят> ну да, надо бы получить, а то уголовку. <свят> ну да, да. А так польза одна сплошная. Получили лицензию и по очереди их ко мне, значит, на клиентскую базу. <свят> О чем здесь разговариваете? Клиентов ищу. Я же патологоанатом. <нающий> да, как проходит успешно. Знаете, не жалуюсь, не жалуюсь. Плохо другое. Страна наша теряет, э так сказать. Да, да, вы правы, вы правы. Мы просрали страну, будем честны. <сорхи> да, к сожалению. К сожалению. К сожалению. Печально. Сейчас Бобик приедет за нами, правда, но это правда. Ну, мы сами в этом виноваты. Зато у меня клиентская база расширяется каждый день. Да у нас тоже. По куколдам? Это да. У нас страна куколдов, это точно. Даже не поспоришь. Короче, у нас будет совместный бизнес с вами. У нас сначала будут куколды, мы их и к вам. Все, договорились? Да, они у меня на СВО немножко побудут и... Так, сказать, что и, в, клиент... Хорошо. и в клиентскую Все, базу. Договорились. Да? договорились. Получается, Хорошо. мы партнеры, да? Все, супер. Половые, я бы даже сказал. Да. Немножко. Чуть-чуть, самое малое. Есть такое. А вы сами откуда такие веселые дамы? Из Москвы. А, я из Белгорода. Прикольно, мы не знаем, где Я, по крайней мере. Ну, я знаю. Это на границе с Украиной. У меня тут вообще клиентская база очень широкая. Скажем прямо. Ну там, по-моему, еще и Ростов недалеко. Ко мне ближе украинский Харьков, чем Ростов. Харьков-то хоть знаете где? Да. Но не все знаем, но не все. Не, я знаю, как на карте это выглядит, но объяснить я не смогу. Ну, от меня до Харькова э, меньше 80 километров. А до Ростова километров а. 250-300. Ну, это да, там дальше. Дальше, конечно, дальше, однозначно. Ну и поэтому, исходя из этого соображения, топографического, из Харькова периодически прилетает всякая взрывающаяся хрень, вот, да. которая расширяет мне клиентскую базу. Веселого, конечно, в этом мало, но это факт. Это грустно. Да. да, очень. Но некого винить в том, что мы довели до этого. Это же мы довели до этого, не кто-то. Это наше безразличие абсолютное. Это наше равнодушие привело к подобному результату. Никак иначе. Никак иначе. Может быть, более старшего поколения мечты о юношестве и молодых годах привели к ностальгии по Советскому Союзу, у многих. И эти многие привели к тому, что вот эта ностальгия породила войну. Это ужасно. Угу. Но будем надеяться, что как-нибудь все оно выровнется. Само оно не вырулится. О, Слышите, за окошком у меня сирена завыла. Это братский народ с добрыми дронами летит. Не слышите Точно. Да слышно, слышно. Слышно? Угу. Братские дроны летят рассказать нам о миролюбии нашем и стремлении к порабощению. Вот они нам на это стремление отвечают. Ну, я не понаслышке это все знаю, потому что я вот езжу к бабушке в ДНР, и там периодически слышно взрывы. Там mm. стрельба, взрывы. А бабушка с Донецка, да? Ну, рядом. Я понял. Ну, то есть из бывшей, так сказать, территории, которая нами сейчас занята. Uh -huh. И что бабушка думает, что говорит? Лучше стало, когда uh -huh. мы пришли. На самом деле нет. На самом деле, нет. Везде, где мы приходим, лучше не становится. Мы везде несем только <связь> войну, смерть, разрушение под видом русского мира. Это ужасно. Это ужасно, девчонки. Жить в такой стране и осознавать собственное бессилие, это просто ужасно. Честно говоря. <связь> Ладно, не буду вас расстраивать. Давайте. Мы с закончили с да, грустно. Мы Закончили с правдой. Закончили правдой, Ради. да. Ладно, давайте, девушки, Что? давайте девочки. Давайте, девочки. Что? Удачи вам. Да, спасибо. Будем надеяться на лучшее. Нет, больше надежды на лучшее. Давайте.